Как на вашу думку, какая сейчас внутренняя ситуация в партії регіонів и как можно изменить и ситуацию в Украине, и ситуацию в Сарадане партии. Когда я поняла, что это э, превращается уже просто в, в то, что некая молодая группа беспредельщиков прикрывается брендом огромной политической силы и вытворяет то, что она вытворяет, вместе со старыми ястребами, то стало понятно, что вместе с этими людьми находиться невозможно. В партии регионов сейчас очень э, накаленная ситуация везде по вертикали. В парламентской фракции это вообще перешло уже до оскорблений в нецензурной форме членов правительства. Абсолютное большинство членов партии регионов сегодня не партии даже, а фракции. Потому что надо не забывать, что сегодня во фракции партии регионов 203 человека, из которых по спискам прошли только 72. Все остальные это мажоритарщики. Это люди, которые вынуждены смотреть в глаза их избирателям. Естественно, из этих людей больше половины это те люди, которые боятся даже сейчас ехать на округа, потому что одни из них говорят, что меня порвут, а другие говорят, что мне стыдно людям в глаза смотреть. Потому что я не подписывался под отказ от евроинтеграции, я не подписывался под кровь детей на Майдане, я не подписывался под это воровство, когда всю страну посчитали как предприятие посадили смотрящих на каждом участке. Поэтому конфликт огромный. Насколько сейчас ситуация справляет тому, чтобы люди выходили с партии регионов? Знаете, я очень жалею, что в тот момент, когда готовы были люди выходить из фракции регионов, это было буквально несколько дней, когда люди имели написанное заявление. Оппозиция продемонстрировала полную свою неготовность. С этими людьми никто не говорил, никто не заявил, что их поддержат, что их защитят в случае чего. И, э, и когда я э, не один раз говорила с этими ребятами, что, что происходит, они говорят: ты так с нами никто ни о чем не говорил. Но ну, там ты э, вот, вот так поступила, да, но ты одна. А с нами никто даже не разговаривал. Это вопрос э, технологии политического процесса. В этом есть проблемы, этим нужно э, заниматься предметно. И я надеюсь, что эту ошибку оппозиция будет исправлять. Чего вы готовы стать оппозиционным политиком, или присоединиться сейчас до какой-то политической партии, силы, или вы видите свой независимый шлях? Я не позволю никому сейчас использовать меня, там, мою известность и популярность сейчас, в связи с тем, что люди увидели сильную там, политическую фигуру снова, для того, чтобы разбить оппозиционный лагерь. Поэтому я сейчас сразу заявляю, что никому никакого моего участия в президентских не будет э, в выборах, э, второе, я сделаю все, чтобы победил оппозиционный кандидат, и э, я сделаю все, если будет э, ну, разрабатываться всякого рода предложения по командам, если я буду полезна в этих командах, я э, сделаю все, чтобы все свои умения, опыт и силы к этому приложить. Евромайдан, э, может он э, такими действиями, как есть сейчас, изменить ситуацию в власти? И оппозиции и хорватским организациям потребно по-инакшему себя вести. Если не будет площадки, где способны люди высказать свою позицию против власти, то вполне возможны очень жесткие э, тоталитарные методы подавления э, людей. По, в условиях, когда не работает парламент, майдана не быть не может, потому что тогда будут аресты. 100%, не 99%. Тогда будет беспредел налоговиков. То есть, э, вот вы сейчас увидели, да, Станя Черновил. В какой день это сделано? Это примитивное мышление беспредельщиков. Да, западники все спят, Крисмас, э, да, э, Майдан отдыхает, вот сейчас мы тут покажем. Да? Вот что сейчас самое главное понять? Мы с вами пытаемся в старой логике думать о том, что кто-то с чем-то считается. Молодая команда семьи, это совершенные беспредельщики, не имеющие ни ответственности, ни понятия, что такое власть, ни понятия ответственности перед страной. Вот они в каких-то своих пацанячьих схемах действуют, а мы пытаемся найти смыслы, как это так, разгонять Майдан в ночь, когда здесь э, Эштон и Нуланд. Никто из политиков на такое никогда бы не пошел. Но это отмороженная пацанва. Так поступает. Никто бы из политиков, понимая, что происходит, не тронул бы Таню Черновил в этой конструкции. Но этим показалось, они посчитали, да? Ну, попацанячие, понимаете? И вот сейчас крайне важно понять, что старые модели нашей моделирования ситуации, когда мы понимали, как ведет себя в подобных ситуациях Клюев, как себя ведет в подобных ситуациях Ахметов, как ведут себя там Левочкин или как ведет себя сам Янукович, они не работают. Потому что это все люди, имеющие опыт политической работы, это люди, прошедшие все горнила первоначального накопления капитала, отмывшие свой имидж, имеющие транснациональный характер своих там, бизнесов, денег и так далее. А этот молодняк, он другой. И они вообще не знают, что такое чувство ответственности перед людьми. Они никогда ничем не управляли. Они никогда ни за что не отвечали. Вот этим очень опасные методы их, их, борьбы и войны. Они могут позвонить приятелям и сказать, а ну-ка там, слушайте, этот черновил достала уже, да? Покажите ей. Вот это из этой сферы, серии. А ну покажите этому Майдану, что нам начхать на Эштон на и Ноланд. Вот это очень важно. Мы сейчас имеем дело с отмороженной группой молодняка, которую поставили на огромные финансовые потоки, поставили на концентрацию власти, потому что они контролируют силовиков, прежде всего СБУ и МВД. И в этой ситуации мы должны понимать, что либо Майдан, либо парламент. Это два места, которые э, могут спасти нормальных людей от насилия со стороны власти. Если не существует двух этих площадок, будет террор. И как вы бачите 2014 год? Почему-то мне так кажется, что у нас все-таки в следующем году где-то к концу будут президентские выборы. Не, не чувствую я, что власть сможет удержать ситуацию до марта 15. -го. Хотя, казалось бы, легитимных оснований для, для досрочных выборов нет. Uh, у меня складывается впечатление, что мы в следующем году будем иметь 2-3 пика uh, противостояния, 2-3 еще огромных Майдана и, возможно, с более жесткими и более кровавыми uh, сценариями, чем мы имеем сейчас. И еще что очень важно. Мы должны понимать, что до сегодняшнего дня мир недооценивает Путина. Мы сегодня имеем растущего тирана, даже не авторитарного лидера, мы имеем растущего на наших глазах тирана, который поставил свои задачи создать новую империю. Сегодня Путин прекрасно отдает себе в отчет, я в этом не сомневаюсь, что полностью всю Украину получить в зону своего влияния он уже не может. Но ни одна власть не способна сегодня заставить западную и центральную Украину согласиться на то, что страна входит в протекторат России. Поэтому совершенно естественно, что Путин будет дальше работать над сценарием разделения Украины. Сегодня уже видны эти территории. Это Харьковская, Донецкая, Луганская область, Крым. Все эти сценарии ⁇ это реальность сегодняшняя. Это не футуристические модели. И мы на эту реальность должны уметь отвечать.